Всем доброе утро, мои любимые. Как у вас дела? У меня все хорошо. Я сегодня выспалась. Прекрасно. Я только что встала. Ну, не только что, может, минут 30 назад. Вот. Прекрасно все. Просто сегодня все прекрасно. У меня сегодня в 5 генеральная репетиция. Скажите мне, я скажу последнего звонка. Вот, 30 у нас последний звонок. Но я не пойду. Хера мне надо. Вот. Сегодня мне надо приготовить картошечку, пюрешку, потому что у нас молоко. Оно, по-моему, скоро заканчивается. 10, это 22.05. Сегодня уже другое число. Ну уж просрачилась. Вот. Вчера был такой классный день. Ну, вы видели. Не буду вам рассказывать. Кто не видел, переходите, смотрите. Я сейчас включу телевизор и буду сидеть, втыкать пока в него часочек. Проснусь. Сегодня у меня, в принципе, мало дел. Мне нужно помыть полы, протереть пыль, сготовить картошечку. Ну и все. Я уже сходила в пекарню, купила себе кофе, хачапурик и пиццу. Сейчас это все подогрею, чтобы оно прям было такое тёпленькое, прям такое сочненькое. Вот. Так. Всем приятного аппетита. И мне приятного аппетита. Я что-то с утра вообще не соображаю. Вчера смотрела влог, который я снимала с утра, и просто думала, господи. Да уж, лучше утром не снимать. Сегодня я не знаю, что снимать на самом деле. Сегодня такой день отдыха, наконец-то, потому что у меня не было ни выходных, ни проходных. Поэтому я вот дома наслаждаюсь тишиной. Сегодня я буду одна дома. Буду спать одна, никто не будет храпеть, никто не будет мешать, все будет идеально. Ну что, полы я перемыла. Они у меня сейчас уже наполовину высохли. Я тут, затеяла что-то страшное. Вот эти вот коврики в стирку вместе с этими тряпками. Я всегда стираю тряпки после мытья полов, после протирания пыли. Всегда, что бы я ни делала тряпкой, я всегда ее стираю. Вот, убрала. Здесь у нас теперь чисто в коридоре. Потому что эти коврики выкладываю, когда зима, чтобы не было слякоти никакой, песка много не было на полу и так далее. Вот, и все. Теперь этим ковриком придется постираться и на балкон. Ну вот только красному, вот, наверное, который у нас перед входом лежал, его только положу обратно, и все. Так, сейчас пока у меня тестируется машинка, я обувь сейчас помою. Наконец-то я до нее добралась. Вот, пока буду мыть обувь, машинка, я уже надеюсь, достирается. Вот. Все, я молодец. Помыла обувь. Жду сейчас, пока достирается машинка. Сейчас все кину в стирку.
Вот. Сейчас жду, пока будет тепло на улице, будет светить солнышко. Убраться на балконе надо. Вот. Поэтому... Ну да. Сейчас пока что у нас тут грязно, я выхожу только посидеть. И все. Так очень грязно у нас на балконе, потому что зима, так сказать. О, сын пришел. Смелый такой, не могу. Все, я вышла опять с рюкзаком, с сумкой, с пакетом. У меня там тазик и полотенце для номера. Заказала такси, сейчас буду его искать.